У вас есть такие друзья, которые чихают в Москве, а сейсмографы срабатывают на Сахалине? Тогда это видео для них. Если вы не хотите громко чихать на публике, можно воспользоваться следующей уловкой. Она работает всегда. Меня зовут Анна, я психолог с нормальным дипломом. Как только захотите чихнуть, поднимите язык к небу, прижмите его, а пальцем надавите на ту ноздрю, которая начинает зудеть. Со стороны будет казаться, что вы просто чешете нос, а на самом деле вы сдерживаете чих. Еще больше интересного у меня на канале, чему вы там только не научитесь. И гимнастика для мозга, и колыбельная для мозга, и эфиры эмоциональной разгрузки. Подписывайтесь.